нахер. Пропалю часы, пропаду тут ненадолго. Протопчу тропу до подика к окраине района. Вернусь, наверное, скоро, а может был бы дома, если бы ветра не двигали так ровно. А я на районе Лыбучину, я наемный убийца. Меня ищет полиция, лучше не палиться. Мне все это снится, по улице прохладный алматинский вечер. Это традиция, я за призом стал. Не люблю ждать, жду звонка, когда сообщат кого где, проблем нет. Ведь так затвор, зарядчик, чика-чика, чека этот став. Свечи на местах, вечером и за завтраком плевать, что запретил Минздрав. Пока чернила на листах, как мило аж весна сносит туманная, хорошая. Ебошим хип, ебошим ха. Оставьте, останься тут на станции. Самут постукивает звук и поступает порция блюда, что заготовил, пока сидел и ехал в метро. Отсюда до дома 7 километров, а до встречи 2 недели они пролетят. И будь в теме, привет, все мы тени ребят, что ждали так веселья усердно. Примерно к 7 вечера или в 7:30. Тут нас много, мир всем ровный. Еп, мир всем ровный. Еп, мир всем ровный. Еп, мир всем, мир всем, мир всем, мир всем, мир всем, мир всем, мир всем. Это внутри тебя, это внутри меня. Хип-хоп, one life, кайф так вам. Посылать сообщения банда, передает пламенные приветы, плановые ответы. Это внутри тебя, это внутри меня. Хип-хоп, one life, кайф так вам. Посылать сообщения банда, передает пламенные приветы, плановые ответы. Времени немерено и много уже сделано. В моно или стерео рассказов о системах. Концепция ясна, после думок вместо сна. Я решил вдруг описать, как сейчас нужна весна. Дела идут нормально, снег похож на вату. Кто-то ноет, что прохладно, меня радует ветра. Тут туда-сюда, обратно, маршруты, варианты. На трассу пятихатку, следы на снеге, пятки. Взрослые ребята к центру города, к Арбату. До Алтына и направо, потом надо